Всем привет, это Вика, точнее Виктория Б. Сегодня я вам покажу пранк над моей сестрой. Вот здесь я прикрепила шарик, двухсторонний скотч к стенке. И тут вот двухсторонний скотч, кнопка. И получается, дверь будет вот так вот закрыта. Когда она откроет дверь, вот так вот шарик проткнется кнопкой. Так, давайте позовем Леру. Садимся на экран. Лера, подойди сюда, пожалуйста. Лера, подойди сюда. Ждем, пока Лера придет. Лера пока не хочет идти. Видно, она занята в ванне. Ждем, пока Лера придет. Я слышу то, что Лера уже собирается. Ждем. Все, она идет. Ребята, смотрите, что с кнопкой стало. Ее просто приплюснуло шариком. Шарик второй. А шарик полностью разорвался на одну большую часть. Я удивилась, что не намного маленьких частей. Лера, не трогай его. Ладно. А вы, ребята, подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Помните, что мы с вами играем в игру. А в какую? Смотрите в прошлых видео. Пока-пока. И я Вики отомщу.